Боже, благословение. В наше время люди очень любят искажать Слово Божие. Они искажают слова Иисуса Христа, слова апостолов. И знаете, сам Иисус Христос, он говорил о том, что есть ад. Иисус сам спускался в ад для того, чтобы победить сатану и чтобы мы туда не шли. Но такие якобы верующие, они искажают Писание. Живи как хочешь. Бог все простил, мы живем по благодати. Но книга Откровения говорит, что Иисус Христос придет судить мир. Бог Он справедливый, Он любящий, но Он и справедливый. Поэтому все зло, оно будет рано или поздно наказано. И часто люди искажают уже науку, добавляют какую-то фантастику. Но наука, она доказуемая. А фантастика, сегодня одно придумали, завтра другое. Это все иллюзия. И поэтому из этой иллюзии люди становятся действительно сумасшедшими. Говорят, что нет обезьян и много-много другое. Поэтому я вас приглашаю познавать Слово Божье.